Всем привет, Вася, с вами Жек. Короче, сегодня я вам расскажу про Харьков. Значит, первое, что бросается в глаза, это то, что Харьков в натуре, Вася, культурный город. Вот. Значит, тут этих 16 музеев, Вася, 80, прикиньте, этих, как их, библиотек, ой, я вспомнил, да, и 6, Вася, государственных театров. Короче, 102 места, в которых мне делать вообще не в принципе. Вот. Значит, ну, базара нема. Я когда приехал в Харьков, в Харьков сразу почувствовал, что я становлюсь культурнее. Да. Вот. Даже сегодня, когда УлАХа Лаха мобилу отжималась, это поздоровался с ним вот. Значит, дальше. Что еще? Значит, говорят, что Харьков вася, это город студентов. А студент должен быть каким? Правильно, Вася, голодным. Вася. Прикиньте, целый город, Вася, голодных людей. Вася. Так что я вот с шаурмой в руках ночью по Харькову бродить вам э, не советую. Ну вот. Значит, тут еще есть это, самая большая площадь. Площадь Свободы. Вот, вот это она. Прикиньте, оказывается, площадь Свободы Вася, в Харькове в пять раз больше Красной площади в Москве. Не, ну тут я логику, в принципе, улавливаю. Вася, потому что ну, наш президент тоже где-то в пять раз больше их этого. ху... на две головы выше, это точно. Вот. Пошли дальше. Так вот, Вася, на этой площади когда-то стоял самый большой Вася памятник Ленину в Украине. А в сентябре этого года он стал еще и самым громким. А ну просто когда его валили, э, этот грохот было слышно аж в Полтавской области. Вот. Что еще значит? Дальше. Когда вы выходите с этой с площади свободы вы попадаете на главную улицу а как же она называется это <реку> кто раксолан играл да при чем тут Мирьям везерли <реку> а сумская вот сумская так вот на сумской вас на доме на углу висит вас огромный градусник. Я вам серьезно, я реально офигел. Я не знаю, правда, нафига он такой нужен. У меня есть два предположения. Либо, Вася, в этом доме все болеют, либо, Вася, это градусник того Ленина, которого свалили. Вот. Значит, как говорил мой этот участковый, пройдемте дальше. Да. Короче, Вася, сегодня еще побывал на рынке Барабашова. Вот. Ну, это самый большой базар, Вася, в Украине. Вещевой. Я за базар отвечаю. Короче, кто там только не торгует, и арабы, и индусы, и китайцы. Я серьезно говорю, не, не, не этот, не, не базара какой-то артек для взрослых. Вот. Значит, те, кто говорят, что на этом рынке нет фирмовых шмоток, я официально заявляю, это все гониво. Я сегодня лично видел, как эти все фирмы шьют шмотки вот эти прямо там на рынке. Вот. Что еще? Значит, есть тут канатная дорога в Хальтере. Вот. Но пользоваться ей я вам не советую. Потому что у нас асфальтные дороги нормально сделать не могут. Я представляю, что там с канатной происходит. Стопудово, когда ее строили, это пару тонн канатов налево списали. Вот. Что я могу сказать? Побывав в Харькове, я могу официально авторитетно заявить, что город офигенный. В натуре офигенный. Я знаю единственного человека, которому не понравился Харьков. Ну и то, это не сам город, а Качановская колония. Вот. Короче, с вами был Жек. Всех благ. Живите четко, приезжайте в Харьков и не косячки. Э! О, я в культурном городе. Уважаемые, а где тут находится ближайшее питейное заведение? Я сейчас вытру не ори